Всем привет, девочки! Давно не выходила в эфир, так сложились обстоятельства. Давайте сегодня сделаем такой расклад на тему «Стучит, гремит, торопится». Кто стучит, зачем стучит? Давайте загадайте на себя, проговорите свое имя. Сделаем прям раскладом. А я посмотрю, какая девочка ко мне пришла сегодня на расклад. Готовы? Подумали о себе? Давайте. Какая девочка ко мне пришла на расклад? У девочки прям вот крах произошел в жизни. То есть серьезные перемены. Как было раньше, уже она прекрасно понимает, что уже в будущем не будет. Что-то болезненное, тяжелое произошло не так давно. И это вот, знаете, поступили, возможно, не совсем справедливо. Или пострадали девочка за свою справедливость. Сегодня ищешь справедливость, завтра ищешь работу. Есть такая поговорка, девочки. Вот тут вот именно та девочка, которая пострадала за то, что, видимо, кому-то где-то не в том месте сказала правду. Понимаете? У девочки идет перемена, и причем перемена серьезная. Серьезная перемена, она как бы это... Сейчас вот прям, ну, каких-то страхах, что ли, даже. В каких-то состоянии такое, знаете, вот все, грядут серьезные перемены. И, знаете, девочки, кто-то кровь-то вам попил, какая-то змея, женщина. Вот такая вот сигнификация вышла на девушку. Смотрите, девчонки, если совпадает, если произошло недавно такой трэш, скажем так, да, то смотрим дальше. Итак, стучит. Кто стучит? Зачем стучит? Угу. Ну, все-таки связано с женщиной. Женщина, которая открыла свое лицо, то есть свою маску открыла, да, тем самым она разбила вам сердце. В настоящее время вот стучит состояние такое тупика, то есть остановки, стагнации какой-то. Как будто, знаете, вот ощущение унижения. Кто-то обидел, оскорбил, унизил и, знаете, можно сказать, в душу наплевал и ногами своими растоптал. Вот такое вот стучит. Возможно, такое произойдет. Прям вот. Гремит. Известия какие-то идут. Тайну какую-то узнаете, девочки. Тайна какая-то. Ой, легче станет. Ой, гремит. О чем? Ой. Ой, девочки, да тут любовь идет. Тут любовь идет, прям вот новость какая-то о любви, о чувствах, о эмоциях, о ясности. Когда-то кажущиеся отношения, которые, ну, вам казались не, ну, бесплодные, бесполезные, не бессмысленные, да, они как-то вот вы, знаете, другими глазами посмотрите на эти отношения к вам, вы узнаете тайну о том, что кто-то в вас влюблен. Кто-то вас прям всем сердцем любит и желает, и хочет, и видит вас самую ясную и прекрасную. Вот такую новость узнаете, известие такое узнаете. Что торопится в вашу жизнь? Деньги, причем хорошие деньги. Ну, вот чистота будет, девчонки. Вы знаете, вот все прошлое вы оставите в прошлом. Вы сможете. Ну, мужчина торопится. Господи, аж мурашки по коже. Мужчина военный, возможно, с металлом работает. Человек структурный, человек такой, знаете, возможно, у него спортивное такое, знаете, вот спортивного телосложения, человек по роду вам, и плюс ко всему со своей любовью идет. Ну, я сказала же, любовь к вам идет, так и есть. Так, сердце растревожит. Кто и что сердце растревожит? Поездка какая-то, дорога какая-то. Или приезд кого-то. Вы намечтали такого человека в своей жизни.
Отпускаете все прошлое, отпускаете все старое. Любовь и счастье, благополучие идет в вашу жизнь, девчулечки. Смотрите, одно маленькое предупреждение: не встречайте человека в штыки. То есть, ну, как-то полояльнее, наверное, к мужчинам надо относиться. Девчонки, человек с дороги, скорее всего, к вам приедет. Вот такой вот идет. Сердце растревожит все-таки мужчина со своей дорожкой, со своей любовью, со своими чувствами, прям со своими мечтами. Он вас прям вот намечтал, вы его намечтали. Вот как-то тут, понимаете, у вас даже притяжение, оно, знаете, какое немножко нездоровое. Поаккуратнее тоже. Я понимаю, чувство это прекрасно, но не перелюбите, вот как бы и вот так сказала. Дар на порог положит. Какой подарок получите? Подарок или какой-то хорошее что-то приятное? Результат своей работы вы увидите через какое-то протяжение времени. Вы знаете, все, что было у вас украдено, как говорят, украденное счастье, да, оно будет позади. Почему? Потому что в вашу жизнь идет семья. Вам дар на порог сама судьба ложит, вам в вашу жизнь идет ваша к вам семья. Кто не замужем, той выходить замуж. И причем в ближайшее время. Что навеки уйдет из вашей жизни. Девчонки, вот вы знаете, если честно, вот я бы сказала, не о том вы мечтали. Вот что исходит из вашей жизни. Из вашей жизни навеки уйдет отшельник, одиночество, пустота в вашей жизни. Ваше время пришло, вы свое намечтали. Ваши мечты исполняются. Да, сегодня, на сегодняшний день у вас не совсем приятное состояние, не совсем приятное самочувствие, но тем не менее все плохое из вашей жизни уходит. О чем вы мечтали, мечты в любом случае исполнятся. Всему свое время. Вы знаете, все, что должно было случиться, оно случилось уже. Или случится вот-вот-вот. Понимаете, какое дело? Я говорю про плохое. Что навеки уйдет из вашей жизни, навеки уходит одиночество. Одинокими вы уже точно не будете. Что в сердце покой или кто в сердце покой принесет? Страсть. Девочки, страсть вам в покой принесет. Выбор у вас, конечно, есть между этим мужчиной-красавчиком, либо военным, я имею в виду, либо еще кто-то, понимаете, какие-то сомнения еще в покой сердце принесет. Будете сомневаться, но тем не менее человек проявится со своей страстью, со своей инициативой. То есть вот то, что он тайно хранил в своей душе, в своем сердце, как он вас любит, он вам в этом признается. Вот что в сердце покой принесет. Девочки, замечательный расклад. Начинается грустно, заканчивается весело. Совет вам. Вы очень сильная. Подарок своей судьбы вы обязательно получите. И достигните своего успеха. Понимаете, какое дело? Триумф, победа все равно за вами. Что бы ни случилось, кто-то жадничал в вашей жизни. Возможно, эмоциями, возможно, вот именно положением, может, рабочим положением. Но вот это все, понимаете, вот вы своего добьетесь, понимаете? Вам идут большие деньги. Совет от оракула звездных сияний давайте, девчулечки, чтобы оракул звездных сияний моим самым красивым девочкам подскажет на этот расклад. Чудесный расклад, девочки, идет настоящая любовь, идет брак, будет счастливый, причем брак, и причем это вполне такая семья будет состоятельная. Не вполне, а состоятельная. С финансовыми проблем у вас не будет. Если у вас вот эти неприятности, трудности на работе, плюньте и растерите приказ. То есть то, чему случилось, то должно было случиться. 18. Итак, девочки, слушаем. Твердое решение идти вперед, настойчивость, бескомпромиссность, уверенность в своих действиях и решениях. Наступил момент, когда вы приняли твердое решение идти вперед. Есть план, есть силы и желание. Все, что было до этого момента, больше не имеет для вас никакого значения. Жизнь делится на до и после.
Решительные поступки, разговоры, встречи, знакомства с уверенным и сильными по духу человеком. События или моменты, которые расставят все по своим местам, и вы примете твердые решения. Вот какой-то, вот такая вот подсказочка, девочки. И надеюсь, вы меня услышали, внимательно услышали. Все будет замечательно. Девочки, я вам желаю любви, мира, добра, счастья. И если сегодняшние трудности вас выводят из колеи, и вы думаете, все, жизнь рухнула, это не так. Помните о том, что завтра будет намного счастливее. Всем любви, всех люблю, всем пока.